Всем привет! Я вас вітаю на канале EmRezPlay. Новый видосик и необычный в нашем формате, как всегда, мы сегодня, точнее я, буду вам рассказывать и показывать игровые места моих корешей, друзей, знакомых, блогеров, администрации. Если вам понравится такой формат, то, конечно, влепить лайкосик, поставьте там десь под видосом, короче, напишите в комментар. Бажаю гарно перегляда. Поехали! Uh, некоторые я буду озвучивать, некоторые вы просто сами побачите, что пацаны для вас приготовили, какие в них игровые места. Let's Так, что у нас имеется? Uh, первый видос, Це от uh, Федосика. Полетели, буду буду сразу і озвучувати, і показувати, і розказувати. Ну і пацани самі від себе будуть докидувати якусь інфу. Тому, let's go. Димир МРС попросив зняти невеличкі відео. Включимо світло, бо в мене завжди просто червона лампа горить. Раз. Давайте поміняємо поряд. Так, ну моє робоче місце виглядає максимально просто. Красний цей так сочиня роблять. Старый фидос, блять, сутенёр. Ну, в любом я сейчас за дискордом и всякими другими новинками. Сама игра, клавиатура, наушники, все сегодня наушники, э, телефоны. Это моя черепашка, которая на своём выборовщике помогает. Китайская какая-то херня, Ну и самое основное, что на входе в мою завжди тут я є... просто моя табличка, чтобы все понимали, кто тут сидит. А, ну, Стараюсь, мы показываем. <laughs> хорош, давай, <говорит> хорош. Если вам нравится, кстати, ставьте лайкосы, ставьте лайкосы, мы идем до следующего видоса. Следующий видос у нас от Мишуточа. Эмбраз, рабочее место, обзор специально для тебя. Кресло просто, ну именно, можешь сделать просто эти бешеные, понял? Вот эти вот нарезки со, с, короче, креслами бешеными вот этими, понял? Цены это то случай, когда комп, ебать, здесь за э, 1040-50 до, блядь, не знаю, за сколько у него комп. И вот этот случай, когда купил комп дорогий, а на кресло, блядь, не хватило, и пришлось здесь, блядь, в соседней комнате его пиздить, либо десь, сука. Я не знаю, Мишуточ, без обид. На всех пацанов я ссылочку оставлю в описании. Я всех отмечу, поэтому даемся дальше. А, ну, как вот эта машина делает. Кресло мягкое. Видишь? Мягенькое. Клавиатура. Механическая, обычная, светящаяся, точнее, механическая, магнитная мышка. Series Rival, бля, что сделал? Rival 9. Монитор. Разлил, собака, сука. Короче, монитор Samsung. Бля, Мишутыч, всегда, честно. Вообще, он, бля, постоянно шесть секунд сходим. Жесткий тип, бля. Классный, прикольно. Вот такая подсветка. Типа, ну что, нихуя себе прикольно. Компьютер. Такой. <реклама> Металлический чугун. Вот. Там соседи, наверное, охуели, бы. Короче, я вот так вот, типа, сажусь, понял? Вот так, оп. И все, и начинаю там, блядь, вот так суетить там, короче. Бэм, бэм, джем, бэм. Не, Мишутич класс, дякую, дякую за огляд. Это, кстати, от первого лица еще было, было просто охуительно. Ну и в конце видоса я вам покажу свое рабочее место. В принципе, вы можете его сейчас наблюдать. Но я тоже показал его от первого лица, поэтому летим дальше. Следующий у нас видосик. Это от моего превью мейкера Владоса. Поехали. Бля, у него прям стиль жесткий, ебать. Охуенно. Вот часики такие сами хочу себе взять. Часть топчик, Диви, рабочее место просто ну ахуительно. Чувак делает заставки заставками, поэтому для этого видео заставку вы тоже бачите предыдущий, и в дальнейшем вы тоже будете бачить Всі заставочки, точнее, превьюхи от владоса. Поэтому, если вам будет интересно, могу ТГ-шечку ставити под Описом під видосом. Пусть ему він сделает для вас ахуительную прев'юху Владосик. Дякую. Следующий видос. Следующий видос у нас от. самого пиздатого администратора 05 сервера на GTA Ukraine. Максим Арматура. точнее, сейчас уже Макс Мариарти. Да ебать, тут записывать нету. Чашка, которую мне дарили на работе в Польше. Там у меня водичка, короче, налита. Это мне, блядь, младший брат такие игрушки поделал. Типа тут какие-то цветочки у меня. тут У меня стоит самокат какой-то. Дудка, которую я тянул мышка какая-то, блин, за евро 20, клавиатура за 10 евро, такой с уебанской подсветкой, ноутбук и все. Такая хуйня еще выдвижная есть. Вот так, вот что здесь, что? Ну, лампа еще есть. Конечно, она не включена, там, короче, розетка, блядь, занята под вот шнур для телефона зарядка и ноут подключен. Вот такая вот тема. Максончику, дякую. Дякую. Він показав своє робоче місце як адміністратора і гравця даного проєкту, на якому ми граємо. Не забувайте вводити промокод МРС21, який настав да вам весь ахуїтельні бонус. МРС21. Предпосліднє відео це Вадім Україна. Тож один із наших корішей. О, сразу видно, на этой украинцы залетели. О, две циклсбах. Беха, это походу колонка. Спиннер, блядь, спиннер. Микрофончик, такая вот мышечка. Все чисто стандарт, подсветочка есть, то есть вайшам можно спокойненько играть, ебать. Наушнички две. движ пориши, ебать. Больше, в принципе, больше ничего не надо. Ну вот есть мышка, есть микро, есть, кстати, подсветочка тоже есть, вообще чинасы, блядь. Поэтому за цену надо влипать лайкос в любом случае. Ну и э, последний видосик, c ми. Дивиться и просто наслаждайтесь. Ну и не забывайте подписываться, ставить лайкосы до горы, свои комментарии. И, наверное, будем делать еще вторую часть.